Хотелось бы мне высказать точку зрения по тем событиям, которые произошли сегодня в течение дня и что этому сопутствует. Если вы помните, то некоторое время тому назад мы выходили сюда и докладывали о том, что мы договорились с представителями оппозиции и по их просьбе проголосовали за закон об амнистии. Причем я четко могу сказать. То тот закон, который мы проголосовали, был согласован в первоначальной степени со всеми руководителями, руководителями оппозиционных фракций. В результате, когда закон начал действовать вчера, и буквально вчера было доложено, что выпущены на свободу все те люди, которые нарушали законы в результате противостояния гражданского, которое есть в обществе, сегодня так называемые мирные демонстранты вооруженные битами, вооруженные ледорубами и имея на руках оружие, оружие пытались захватить государственное здание в центральном квартале города Киев. Когда милиция воспрепятствовала этому делу, они начали поджигать подъезды живых домов и начали ограбить близлежащие офисы. К сожалению, не в стороне остался и офис партии региона. И те трагические события, которые произошли в этом офисе, нас заставляют о многом задуматься и о целенаправленной работе, которая ведется. Когда вышел представитель из офиса мужчины и попытался обратиться к демонстрантам, как к переговорщикам, рассказать о том, что вы подпали эти офис, а там находятся женщины, давайте мы выведем женщину, его просто убили. И мы, мы имеем на сегодняшний день э, убийство которая сознательно спровоцирована теми людьми, которых кто-то пытается называть мирными демонстрантами. Плюс к этому, на сегодняшний день из офиса увели еще одного представителя, которого мы не можем найти. И где...